Друзі, вітаю, доброго ранку, це країна онлайн. Цього тижня нагадуємо, вам розповідаємо про дитячі ігри дорослих чоловіків, або, простіше кажучи, про рольові ігри. Цей світ настільки захоплюючий, настільки атмосферний, що е, ті люди, які займаються професійно страйкболом і все, що його оточує, амуніцією пов'язаною з цим, вони вже діляться на якісь категорії і є безпосередньо навіть майстри, які займаються тюнінгом. Ось тих самих рушниць, автоматів, все, що з цим пов'язано. До такого майстра ми сьогодні завітали, це Юрій. Сьогодні з ним поспілкуємося і він покаже, що себе представляє тюнинг тієї зброї, стрілецької зброї, яку використовують для страйкбольних ігор. Юр, добрий день. А, Здравствуйте. Так. А, Юра, а в цей момент чим займаєтеся? Що Зараз я розбираю привод а, М16А2. Вот, а, Это вот. И как ця бы... Вот имитация копия. рушницы карабина человека. Кар... Да, назвать. да имитация ам... карабин. американского карабина. Exactly. вот. И это его внутренности, которые как бы зависят вот, от, на его работу. У нас мы можем подвидеться в середины, как выглядит да, конечно. э, вот, э, для страйкболу. Сам. Да, именно так. Вы можете, например, показать э, что-то такое серьезное, что сейчас люди делают mm -hmm. для того, чтобы чувствовать себя полностью в атмосфере какой-то там бою, Здесь в Афганистане, я не знаю, где-то а, Ну, показать? Это ну, смотрите. Какие-то родственные оружия, базовые, купаются. Хорошо. Но, ну, конечно, да. какой там китайский или да, японский производитель. Вот, смотрите. Ну, например, как бы... У нас есть обычный Калашников, который человек купил себе. Вот. Он его Учбовый Да, ну просто для тренировок себе купил. Угу. Ну как бы он весит легко. Он, да, он легкий, он сделан из более дешевых ну, сплавов. Да. На на да, он легкий, у него пластмассовый приклад идет. Це ну что такое врытые. Это просто это... такой детский макет, как бы просто пострелять, Пластмасс побегать, побегать и пострелять. Вин да, функциональный, но не да. видно ули всех, всего ветчина вид Да, ну как бы он легкий. А и что можно показать Да, а есть еще другой вариант. Это человек больше потратился. Вот, он захотел себе более настоящий приобрести, это, ну, так как это, это тоже китайский производитель, но более качественный... На... В плане того, О, что а он, он делает. Не вагу, вагу. Да, он от, отличается, конечно, от это Потому что он по сути, по сути по маке. учбовый, учбовый макет да, реального да, да, да. А, считать, а, что... автомата Калашникова 47-го, да? Да, 47 это короткая версия S, так называемая, Да. Ну, смотрите, как вариант, это просто ну, считается... все-таки Конечно. Игрушки, Если это реальные. считать просто игрушкой, то это уже как бы настоящий макет, который может... будет выйдет то, что затворной группы тут, да, конечно стоите... тут вот, например, вот сразу можно посмотреть, как бы... Вот. Тут вместо затворной группы как бы сам уже механизмы электрические, благодаря которым все стреляют. Ну, Интересно, справа, до речи, меня очень здивувало, что только с 18 лет -го можно заниматься страйкболом, напевно, ну, и брать участие в таких ролевых играх. Я понимаю, ну, что это сделано. Ну, ну, как бы все-таки, да, ну, как да. Как а это все травмы все-таки все Да, а а травма да, какая-то игрушка. Да. По сути. вам очень дякую. Да, пожалуйста. Вам успех, как развивается вся эта справа. Ну, на самом деле, это лучше, чем десь сидеть в каком-то да, клубе. Да, это точно, что лучше гораздо, потому что это активно. Ну, как бы это активное времяпровождение, как минимум. Ну, как бы это не сидишь дома за компьютером. Все. Был рад. Власне, ось така ця багатогранна вже справа, реконструкція різноманітних бойових дій, реконструкція на основі страйкболу, який фактично вже став майже видом спорту, ну, принаймні таким от собі підпільним, яким займається багато дорослих чоловіків. Власне, сьогодні ми вам розповідали про тюнинг стрілецької зброї, яка використовується для страйкболу. Це була країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних ключів.